Я не умею готовить, а кушать все равно надо. Хочешь, я научу тебя готовить сразу не что-нибудь, а плов. Настоящий плов. Если ты готовишь плов первый раз, не слушай никаких умников. Бери пропаренный рис. Тебе покушать надо, а не на конкурсе поваров выступить. Пропаренный рис стоит недорого, а прощает все ошибки начинающим кулинарам. Ложка соли на 300 грамм риса. И заливаем горячей водой. Минут 10-15 назад чайник вскипел, вот такой водой и заливаем. Пусть замачивается. Морковку резать очень трудно. Ну давай все-таки покажу. Вот покатил морковку, где она стала устойчива, так и начинаем резать. Это слишком длинная. Обрати внимание, что режу я не рубящими движениями. Это очень тяжело. А сначала упираю носик ножа на доску, а потом надавливаю на ручку. У меня нож работает как ножницы. И морковка нарезается относительно легко. Но все-таки надо сказать, что для начинающего нарезка моркови это довольно сложно и муторно. Поэтому берем нож, берем морковку и нарезаем вот так. Поверь, гурманы, знатоки будут пробовать твой плов с закрытыми глазами, и они не определят, как была нарезана морковка, соломкой или колечками. А колечками даже весело. 300 грамм моркови за 1 минуту. Моркови 300 грамм, риса тоже 300 грамм, а луковица у меня 160 грамм. Это много, поэтому режем ее пополам. Нарезка лука для начинающего кулинара – та еще проблема. Поэтому я оставил на луковице хвостик. Разрезаем так, чтобы немножко от хвостика осталось на одной половине, а немножко на другой. Держим за хвостик, чтобы пальцы не порезать. И режем лук. Слишком тонко не надо. Вот так вполне достаточно. Ты потом со временем научишься резать лук как надо. Ты всему научишься. Важнее с чего-то начать. А начинать надо не с казана. На 4 одна скороварка, которая стоит примерно 1200, максимум 1500 рублей. А прослужит она вам все годы учебы. Все годы учебы будете сытыми и довольными. В скороварку наливаем 120 мл растительного масла. Слышишь? Не 120 грамм, а 120 миллилитров. Лук отправляется в скороварку первым. А это, парень, 500 грамм курятины. Будут деньги на мясо? Купи мясо. А если денег немного, покупай курятину. Бедрышки отлично подойдут для плова. Бедрышки укладываем поверх лука, шкурой вниз. Бедрышки со стороны мяса тоже надо посолить. Щепотки соли достаточно. А если есть черный перец, то и поперчить. Чеснок и красный перец. Если они у тебя есть, это здорово. Но если ты не положишь ни красный перец, ни чеснок, плов все равно останется пловом. Даже в Узбекистане еще совсем недавно бытовали пловы, для которых морковку нарезали именно крупными ломтиками. Вот теперь задача непростая. Теперь рис необходимо промыть от крахмала, который выделился на его поверхности. Но ничего сложного. Идем, я все покажу. Промывать рис лучше теплой водой. Нежно приподнимай его в ладошках и опускай вниз, чтобы с него вся муть сошла.
Повторять эту процедуру необходимо до тех пор, пока вода, стекающая с риса, не станет настолько прозрачной, чтобы ее можно было выпить. Ну вот и все. Рис уже впитал в себя миллилитров 100 воды, это минимум. Риса у нас было 300 грамм, а стало 400. Перекладываем его в казан. Разровняй рис ложкой и не забудь посолить его. Примерно чайная ложка, либо половина столовой ложки соли без горки потребуется на рис. Не забывай, что курицу мы уже посолили. А теперь потребуется еще 300 мл теплой воды. Эта кружка ровно 300 мл. Сколько-то влаги выйдет из моркови, из лука и из самой курицы. Всю эту влагу вместе с этой водой впитает в себя рис. Да, потому что это пропаренный рис, и он готов впитать в себя довольно много влаги. Все, закрываем скороварку крышкой и пошли на плиту. На студенческой кухне вечно толчая. Ты выбирай конфорку самую маленькую, а огонь под ней зажигай самый большой. И оставляй скороварку спокойно на 33 минуты. Да, ровно через 33 минуты этот плов будет готов. Засекайте. Ну вот и все. Прошло 33 минуты. Снимаем. Не забудьте выключить газ. И теперь давайте посчитаем, сколько обошлась нам эта кастрюля еды. Курятина. Бедрышки на кости 180 рублей килограмм. У нас было полкило. 90 рублей. Морковь стоила 70 рублей килограмм. Туда-сюда очистки 25 рублей на 300 грамм моркови. Лук, допустим, 10 рублей. С запасом. Чеснок и перец. Рублей 15. Масло. 110 рублей стоит литровая бутылка. Мы взяли 120 миллилитров. Таким образом, примерно 15 рублей. Рис. 50 рублей. Итого 205, пусть 5 рублей еще на соль и на перец. 210 рублей. А у меня было с собой только 300. На 90 рублей я купил немного зелени и парочку хороших помидоров. Знаешь почему? Потому что ты должен стать не просто инженером, юристом или доктором. Ты же готовишься стать отцом. Ты должен питаться рационально, с витаминами. Ну что, открываем? Знаете, теперь ведь, если в Инстаграме не разместил, то значит и не готовил, и не кушал. Так вот, когда вы разместите фотографии этого плова в интернете и расскажете о том, что приготовили его по моему рецепту, вам начнут писать, мол, это каша с курицей, а не плов. А вы тогда спросите у них, а как сегодня шаурма? А как бутерброды с колбасой? Хорошо ли удались? А мы с вами сейчас должны взвесить, сколько плова у нас получилось. Вот это блюдо весит ровно 1 килограмм 34 грамма. А плов? Плов весит 1 килограмм 745 грамм. Послушайте, если разделить это блюдо на четверых, то каждому достанется по 435 грамм плова. Таких больших порций ни в одном ресторане не бывает. Если кто съест такую порцию плова, да еще несколько ложек салата, будет сыт целый день. А если поесть с хлебом? А почему бы, собственно говоря, студенту не поесть плов с хлебом? С хлебом, с салатом, то этим пловом наедятся 5-6 человек. Умеренность – наивысшая из благодетелей. Берегите здоровье с молодости, ребята. Не переедайте, но ешьте рационально, досыта. Приятного вам аппетита!